Всем панкейк! Сегодня я расскажу вам, почему если мафия, то итальянская. Почему русская мафия приобрела такую популярность в поп-культуре. Что общего у больших корпораций и якудза. Как отбирают новичков мексиканские картели. Почему в «Крестном отце», самом популярном фильме о мафии, слово «мафия» не произносится ни разу. И что за страшный преступный синдикат на мотоциклах. Начнем мы с Италии. Ведь именно там зародилась самая первая и самая классическая мафия. Итальянская мафия, как и любая другая, неоднородна. В ней есть разные кланы и семьи. И вряд ли кто-то поспорит, что самая известная – это сицилийская Коза Ностра. В XIII веке Сицилию грабили французские наемники. Сицилийцам это не очень нравилось, и в итоге они собрали сопротивление, вооружились и выступили против нападавших под лозунгом «Умри, Франция, вздохни, Италия». По первым буквам в итальянских словах сложилось уже известное нам слово «мафия», которым и начали называть профессиональных бойцов, выросших из членов сопротивления. В конце 19 столетия многие сицилийские семьи эмигрировали в Америку из-за нищеты и междоусобных войн, где уже к началу 20 века Коза Ностра из группировки, гарантирующей защиту апельсиновым и лимонным плантациям, пройдя через давление властей и межклановые войны, превратилась в международную сеть с иерархией жестче, чем в некоторых монархиях. Но чем же мафия занимается сейчас? Вряд ли по-прежнему крышует фруктовые лавки, правда? Нынешняя мафия уже не просто земледельцы, объединившиеся когда-то для защиты себя и ближнего. Это кланы, управляющие целыми корпорациями, например, вывозом коммерческого мусора из больших городов США. Чувствуете? Круг их интересов давно расширился с простого рэкета. В 21 веке мафия занимается ставками в интернете, контролем над госзакупками. И если торговлей наркотиками или оружием я в сегодняшнем видео вряд ли кого-то удивлю, то что насчет торговли ядерными материалами? Да-да, они занимаются и таким. Кодекс мафиозо плотно сплетен со Святым Писанием. Перед тем, как взяться за любое прибыльное дело, члены мафии должны получить одобрение Дона и заранее согласиться передать ему часть доходов. Их традиции все еще держатся на правилах кровной мести. Но опять же мы помним про иерархию. Чтобы отомстить за убийство, член семьи должен получить разрешение у Дона. Получай разрешение, и можешь устраивать перестрелки с десятками жертв в лучших традициях «Крестного отца». Кстати, о фильме. Так уж вышло, что в первой киноленте легендарной трилогии сценаристы действительно ни разу не использовали ни слова «мафия», ни название «Коза Ностра». И если вы подумали о государственной борьбе с пропагандой насилия и преступности, то нет. Убрать все указания на мафию потребовали сами мафиози. В 1970 году они создали общественную организацию под названием «Итало-Американская лига гражданских прав», чтобы защищать образ мафии в голливудских фильмах. Началось все с малого. Акции протеста выходу фильма на большой экран и телефонных угроз. Потом угнали грузовик со съемочным оборудованием ценой в $1 миллион. Апогеем стал расстрел автомобиля Альберто Руди, продюсера «Крестного отца», после чего киношники и мафиози сели за стол переговоров и договорились о том, что слов «мафия» и «Коза Ностра» в фильме не будет. А к нам в список вырывается брутальная мафия на мотоциклах Харли Дэвидсон. Многие годы в Америке, если люди говорили «байкеры», они имели в виду ангелов ада. В то время как ангелы называют себя мотоклубом, многие правоохранительные органы разных стран считают их опасным преступным синдикатом. Ангелы появились в Калифорнии в 1948 году после слияния нескольких мотоклубов и взяли себе в качестве эмблемы череп с крыльями. По одной из версий, потому что основатель клуба Арвид Олсен был пилотом ВВС Соединенных Штатов. В клуб нелегко попасть, еще сложнее из него выйти. И, как говорится в одном известном фильме, первое правило клуба – никому не говорить о клубе. А еще у них под запретом наркотики, и можно запросто получить по шапке, приехав на байкерский слет на Сузуки или Ямахе. Только Харлей, только хардкор. Ангелы ада объединяют в себе 25 клубов из 9 стран в Северной Америке и Европе. Представители организации настаивают, что их главная цель – это кататься в свое удовольствие на своих Харлеях, организовывать съезды и заниматься волонтерством. Но они не просто веселые ребята в кожаных жилетах, колесящие по миру на стальных конях. На счету ангелов рэкет и проституция, торговля наркотиками и краденными вещами, насильственные преступления и убийства.
Несмотря на криминальную историю организации, процесс вступления в ангелы ада описывается как вполне легальный, но сложный. Чтобы просто стать кандидатом, у человека должны быть действующие водительские права и мотоцикл с объемом не менее 750 кубических сантиметров. Дальше может пройти несколько лет посещения только некоторых заседаний клуба без права голоса. К кандидату тщательно присматриваются перед тем, как перевести его в статус перспективного участника, как его называют в иерархии ангелов. По факту это все тот же мальчик на побегушках с нашивкой «Prospect», которому доверяют привезти пиццу или поменять моторное масло на байках завсегдатаев. На серьезное дело таких не берут. Дедовщина, скажете вы, и будете правы. Статус участника клуба может измениться только путем всеобщего голосования. При этом меняются и нашивки на жилете, который, к слову, является священным для ангелов ада. Право его носить есть только у членов клуба. Если байкера арестовывают, то первым делом он должен передать жилет своим друзьям, чтобы не запятнать его честь тюрьмой. А при попадании в ДТП эти байкеры делают все возможное, чтобы не надо было срезать или срывать жилет. Для члена Hells Angels клуб на первом месте, а уж потом следует семья, работа, карьера, деньги и так далее. Ну что, приступим к чему-то более жесткому. Якудза. Правда, сами члены якудза называют себя рыцарской организацией. Японская мафия, которая вошла в Книгу рекордов Гиннесса как самая влиятельная преступная организация. Потомки ронинов, собравшиеся в группы в 17 веке. Сейчас это многочисленная мафия, окутавшая своим влиянием всю Японию и имеющая базы в США. Проституция, незаконная миграция, рэкет, распространение порнографии, контрабанда, подпольный горный бизнес – никуда без торговли оружием и наркотиками, убийств и насилия. Но это же якудза. Они также участвуют в избирательных кампаниях, спонсируя некоторые политические партии. И как у любых корпораций, у якудза есть офисы в крупных городах Японии. И все знают, что это офис якудза. Там даже табличка есть. Как любая большая компания, якудза часто помогает своей стране в моменты крупных катастроф. В 2011 году, например, после землетрясения и цунами в городе Коби, они предоставляли убежище пострадавшим и даже отстраивали дома. Якудза – это 3 влиятельных клана, в которых периодически происходят расколы, что приводит к настоящим кровавым войнам. Чтобы вступить в самый многочисленный клан Ямагути-гуми, новобранцам необходимо сдать целый экзамен, состоящий из 12-страничного теста на знание японских законов, основ воровского дела и других навыков. Якудза, как потомки самураев, очень серьезно опираются на строгую иерархию. Члены организации должны беспрекословно подчиняться боссу, а если босса кто-то расстроит или ослушается, то этот якудза должен сам отрезать себе фалангу пальца. Обычно начинают с мизинца. Эта традиция происходит из Средневековья, когда потерявший даже часть пальца хуже удерживал меч, а значит был слабее в бою. Даже те яркие татуировки, покрывающие порой все тело якудза, набиваются средневековой техникой специально обученными мастерами, из-за чего процесс растягивается на долгие-долгие часы. Таким образом, сами татуировки становятся доказательством, что якудза может выдержать чудовищную боль, обладает выдержкой и смелостью. И напоследок. Возможно, вы помните фильм «Убить Билла» и главу токийской мафии в исполнении Люси Лью. Да, несмотря на патриархальный уклад якудза, у этой героини есть реальные прототипы. Были случаи, когда после убийства влиятельного босса его сестра или жена становилась во главе клана и пользовалась должным уважением. А мы едем дальше. Мексиканская мафия формировалась в 50-е годы 20 века для защиты мексиканцев в тюрьмах США. Мафия защищала сограждан от произвола надсмотрщиков и других осужденных. За следующие 20 лет группы защитников эволюционировали в мексиканскую мафию, оставаясь отдельными группировками и наркокартелями. Самый влиятельный и могущественный по обороту наркотиков в мире – картель Синалоа. Для перевозки наркотиков, вы только вдумайтесь, они используют грузовые корабли и самолеты, вертолеты и подводные лодки. С размахом, ничего не скажешь. Влияние Синалоа распространилось на несколько штатов в Мексике, 12 стран в Латинской Америке, целую сеть из 42 городов в США. Они дотянулись даже до Европы и Австралии. Отличительная черта стратегии Синалоа – это глубокое проникновение в структуру страны. Подготовительная работа, знакомство с деятелями в бизнесе и политике,
налаживание выгодных отношений с преступным сообществом. Если вы до сих пор думаете, что такой прагматичный подход слишком подозрителен, то я поспешу вас уверить. Их стратегия – оставаться в тени, не привлекать общественное внимание – разбилась о желании насилия и крови. Лидер синдиката Эль Чапо не чурался убийств со случайной стрельбой. Кстати, у нас есть интересное видео про Эль Чапо. Вы можете посмотреть по ссылке в описании. Участники его картеля издевались над людьми, растворяли тела в щелочных чанах, обезглавливали и делали еще много очень плохих вещей. Они часто размещали видео с убийствами в интернете, как предупреждение для других картелей. Именно на истории синдиката Синалоа основывались такие сериалы, как «Наркос Мексика», «Озарк» и «Королева Юга». А знали ли вы, что существует мафиозная группировка «Спящие», которая находится в глубоком сне в подземном бункере и контролирует мировую экономику через технологии искусственного интеллекта? Группировка создала собственную криптовалюту и использует ее для финансирования своих тайных проектов, включая разработку новейших технологий, которые позволят им контролировать умы людей. Некоторые люди верят, что спящие могут пробудиться в любой момент и начать свою власть над миром. Звучит как вымысел, не правда ли? На самом деле это так и есть. Но кто знает, возможно, где-то и существует подобная организация, о которой мы просто пока не знаем. А следующая преступная организация напрямую связана с мексиканскими картелями, о которых я только что рассказал. Мара Сальватруча, или бригада сальвадорских бродячих муравьев, появилась в 80-х годах и очень быстро интегрировалась в мексиканскую мафию, занимаясь грязными делами синдикатов Синалоа и Лос-Сетос. Муравьев нанимали киллерами, они помогали в распространении наркотиков и в карательных казнях. Со временем бригада превратилась в мощную преступную сеть по всему миру. Их тактика – захват целых городских районов. Магазинчики этих районов могут отдавать муравьям до половины выручки, а банды платить дань за возможность торговать наркотиками на их территории. Сами муравьи также занимаются торговлей оружием и людьми. Но что с ритуалами? Муравьи известны своими татуировками, часто покрывающими все тело. Татуировки – это не просто маркер банды, это личная криминальная история человека. Внутри бригады участники общаются на мертвом языке жестов ацтеков, который называется камповка. У них есть свой суд и даже своя тюрьма в Сальвадоре. В ней содержатся только муравьи. Периметр охраняется солдатами сальвадорской армии. Внутри же нет ни одного охранника. Никто, кроме членов бригады Мара Сальватруча, там просто не выживет. И, конечно, обряд инициации. Как стать муравьем? Если кто-то действительно хочет вступить в бригаду сальвадорских бродячих муравьев, он должен выдержать 13 секунд массовых беспорядочных ударов в пах, которые наносят кандидату участники Мара Сальватруча. Хоть это и опасно для физического здоровья, желающие находятся. Настало время рассказать про феномен русской мафии, которая проявила себя вместе с падением железного занавеса. Хлынувшая за границу в начале 90-х волна криминала очень удивила экспертов в первую очередь своими интересами. Иные мафии, если и интересовались спортом, то только подставными боями и ставками. А русская мафия требовала дань с хоккеистов-легионеров, играющих в США и Канаде. Это помимо стандартных мафиозных развлечений в виде рэкета и торговли всем, что обычно запрещено по закону. Особенно если это вооружение или антиквариат. И безбашенные разборки со стрельбой. В общем, можно сказать, что образ русской мафии в кино, когда кто-то с характерным славянским акцентом выпивает по утрам как минимум бутылку водки, стреляет в своих подчиненных и врагов без раздумий, появился не на пустом месте. Правда, есть одно «но». Уже к середине нулевых русскую мафию как государственную опасность не признавала ни США, ни многие страны Европы. Авторитеты, приехавшие когда-то на Запад, либо сидят, либо мертвы, либо легализовались и работают в белую, чтобы прикрыть теневой бизнес. Но откуда тогда миф? Все просто. В США, Канаде и Европе русской мафией с начала 90-х годов и до сих пор называют всех выходцев из распавшегося Советского Союза. Всех, кто говорит на русском или со славянским акцентом, тут же относят в эту категорию. Вот и получается, что русская мафия вездесуща, страшна и неуловима, хотя статистически ее криминальный след сходит на нет. И чтобы не заканчивать на грустной для мафии ноте, вспомним про Китай и его триаду. По легенде, у основ триады стояли монахи. Они долго странствовали и по возвращении вместо храма увидели пепелище.
Собрались и решили отомстить злодеям. Спустя много веков сама триада тянет название мощного преступного синдиката. Занимаясь игорным бизнесом и наркотрафиком, переправкой проституток в публичные дома, крышеванием бизнеса и отмыванием грязных денег, китайская триада все плотнее пробирается в политику и все чаще работает через официальные фирмы. Как это ни странно, в китайской триаде нет жесткой иерархии. Да, у них есть структура, участники любого клана и синдиката делятся на группы по 3 человека, но, по словам одного из участников, он не должен согласовывать свои поступки с головой дракона. Триада больше походит на тайное общество. Участники пользуются секретными рукопожатиями, паролями и жестами. У них есть специфические обряды. Например, во время ритуала вступления в организацию кандидат совершает жертвоприношение на специальном алтаре, а потом выпивает кровь жертвенного животного или свою. Хотя это зависит от клана. В некоторых первое испытание для новобранца – это пройти по комнате, на потолке которой не очень крепко подвешены ножи. Да даже цифру 3 они выбрали не просто так. Она обозначает единство человека со стихиями земли и неба. И, конечно, участники триады делают татуировки. Яркие, огромные, с драконами и фениксами. Правда, боссы обычно их не делают, чтобы не сильно отличаться от гражданских. А что триада делает с неугодными? Лет 30 назад палач во время казни отрезал целые пласты кожи с еще живого человека и внимательно следил за тем, чтобы тот не умер раньше времени от болевого шока. Сейчас же палач наносит жертве тысячи мелких порезов, что приводит к мучительной и очень медленной смерти. Мафиозная группировка триады до сих пор существует, но ее влияние и активность значительно снизились за последние десятилетия. В 1990-х годах китайское правительство начало жестоко преследовать мафиозные группировки, в том числе и триаду, и многие ее члены были арестованы или убиты. Несмотря на это, триада все еще контролирует многие виды преступной деятельности, включая контрабанду наркотиков, оружие, сбыт контрафактных товаров и проституцию. Она также имеет связи с другими мафиозными группировками по всему миру и использует свое влияние, чтобы вести бизнес и зарабатывать деньги в разных странах. В целом, триада все еще считается одной из наиболее влиятельных мафиозных группировок в мире, но ее власть и активность значительно ограничены в сравнении с прошлым. Мафиозные группировки продолжают оставаться серьезной проблемой для общества в разных уголках мира. Однако благодаря улучшению работы правоохранительных органов и различным мерам пресечения преступной деятельности, многие крупные мафиозные кланы были разоблачены и ликвидированы. Современные мафиозные группировки продолжают заниматься различными видами преступлений, в том числе и использованием передовых технологий. Однако благодаря усилиям правоохранительных органов и осведомленности граждан, уровень преступности снижается, а мафиозные группировки ощущают на себе всю тяжесть закона. Важно понимать, что борьба с мафиозными группировками является не только обязанностью правоохранительных органов, но и каждого человека в обществе. От нас, граждан, зависит, какой мир мы создаем вокруг себя. Помните, что вместе мы можем сделать наш мир лучше и безопаснее. А с вами был Панкейк. Не забывайте подписаться на канал и посмотреть видео про Эль Чапо. Всем хорошего настроения и до следующего интересного выпуска.